Однажды розовый бегемотик проснулся в своем розовом болоте. Встал, потянулся, улыбнулся. Поел малиновых ягод. Пошел гулять и увидел вулкан. Наверное, это пожар. Мишка, ты дома? Но где же Мишка? А Мишка, оказывается, спрятался в огороде. Бу! Почему ты меня напугал? Потому что я тебе хотел сделать сюрприз. Но потому что у тебя сегодня день рождения. А что такое день рождения? Это когда тебе все дарят подарки. Едят и торт, и сладости. Пойдем к лисичке, тебя там ждет сюрприз. Побежали, дождь начинается. Сюрприз! С днем рождения! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.